Вечер. Меня зовут Костерева Виктория. Сегодня мы с вами поговорим о декоративной косметике, а именно о румянах, румяных хайлайтере, маркере и тенях для бровей. Давайте начнем, наверное, с румян, разберемся, что такое румяна. Во-первых, румяна – это средство декоративной косметики, которое не только улучшит цвет вашего лица, но и при умелом применении она придаст овалу лица желаемую форму. Но, однако, не все так просто. Постоянно, если вы замечали, встречаются люди, которые наносят румяна под скулу, туда, где должна быть тень и где самое место корректирующему средству. Но так делать не стоит, если в данном конкретном случае вы не используете румяна в качестве средства, с помощью которого вы лепите лицо. Как вы знаете, румяна бывает нескольких видов. Это сухая румяна, то есть у меня входят компактные рассыпчатые в виде пудры и румяна в шариках. В нашей компании есть все виды таких румян, они из разных серий и отличаются по цене, то есть у них разная ценовая политика. Давайте начнем с первой серии, это серия Lux Giordani Gold, давно ставшая самостоятельным и узнаваемым брендом благодаря сочетанию высокого качества продуктов и интересного дизайна для упаковки. Продукты Giordani Gold – это, во-первых, роскошные формулы с ухаживающими компонентами, имеет изысканный дизайн упаковки, а также большой выбор классических оттенков в этой серии. В эту серию входят рассыпчатые румяна и компактные, которые, вот смотрите, на слайде представлены компактные румяна и румяна в шариках. Румяна в шариках у нас имеют 4 цвета. Это естественное сияние первые, потом жемчужная роза, благородную бронзу и шоколадный загар. Компактная румяна, если я не ошибаюсь, это вот первый, имеет 2 цвета у нас в компании, это естественное сияние и благородная бронза. В последний раз я заказывала румяна в шариках шоколадный загар, мне очень понравилась она, я прям в восторге от нее. Давайте посмотрим следующее. Следующее у нас идет румяна из серии The One, это ультралегкость. Она имеет 3 цвета, это роза, персик и бронзу. И давайте посмотрим, чем же уникальна эта румяна, Все больше женщин во всем мире отдают предпочтение легкому макияжу, создающему эффект маски, но в то же время выразительному и яркому. Однако не всегда бьюти-средства отвечают обоим требованиям сразу, и зачастую приходится идти на компромисс, выбирая между воздушными какими-то текстурами и эффектным образом. Вдохновившись мечтами женщин об ослепительном, но при этом таком ярком макияже, эксперты компании Oriflame разработали коллекцию The One Ultra Легкость. Невесомая как перышко, рассыпчатые и минеральные румяна с деликатным мерцанием и насыщенным пигментом, они легко ложатся и выглядят на коже невероятно естественно. То есть эти румяна еще имеют такую немного поблескивую. Тоже заказывала из этой серии румяна, бронзу тоже очень понравились. И следующая румяна, это у нас идет из серии Very Me, тогда у нас, я бы сказала, экономичная серия. Она для молодежи имеет 2 оттенка, это розовый и коралловый. Чем же уникальны эти румяна? Концепция продукции Very Me, она разработана специально для современной молодежи, для тех, кто стремится к самовыражению, наделен неповторимой индивидуальностью, ценит все новое и не боится быть собой. И также выделяться из толпы. Very Me – это смелое сочетание ярких и актуальных оттенков, она имеет легкие текстуры, стильный и лаконичный дизайн упаковки, и имеет демократичную цену, как я уже сказала. Но в компании у нас есть не только румяна, но и румяна хайлайтер.
от серии The One. Она у нас есть в нескольких оттенках. Это персиковый, темно-розовый и светло-розовый. Бренд The One был запущен, как вы знаете, весной 2014 года. Мы объединили лучшие бьюти-продукты с огромной палитрой модных оттенков, то есть эффективными формулами и инновационными технологиями. Также это универсальный бренд, он состоит из 3 основных линеек. Это у нас многофункциональность, экстравыразительность, многостоимость. Хайлайтер, давайте разберемся, что такое хайлайтер, может быть, многие не знают. Это, во-первых, слово английского происхождения, которое имеет несколько обозначений, например, выделять или подчеркивать. Это все же средство, созданное для того, чтобы подчеркнуть достоинство внешности. То есть в состав хайлайтера входят светоотражающие частички, а за счет их сияния это средство оно скрывает мелкие морщинки и недостатки кожи, а также высветляет ее, но стоит помнить, что это не корректирующее тональное средство. Мерцающая пудра выпускается в нескольких оттенках, она наносится кистью. Когда компактный хайлайтер – это когда несколько оттенков соединены в одной упаковке, их можно использовать как один, то есть смешивая. И давайте я вам немного расскажу, как он вообще наносится. Вообще хайлайтер наносится не так, как наносится на выступающие точки лица, это то есть верхнюю часть скулы, потом область над бровью и на нос, то есть если вы наносите на нос, то тут есть некоторые хитрости, если нос коротенький, то высветляются боковые стороны, чтобы визуально удлинить его, если у вас длинный нос, то делается акцент на области между кончиком носа и переносицей. Также хайлайтер наносится на глаза и под брови. Чтобы визуально их расширить, акцентируется внутренний уголок глаза. Чтобы увеличить размер, хайлайтер наносится под бровь. Чтобы визуально его сузить, широко расставленные глаза, то высветляется переносица. И также хайлайтер у нас наносится на губы, чтобы визуально сделать более крупными. То есть не на губы, а наверх губы. Какие бы румяна вы ни выбрали, они должны легко растушевываться, держаться на коже не менее 80 часов и не менять цвет при смене погоды и температуре воздуха. Давайте также посмотрим, какая румяна подойдет вам по цвету кожи. Необходимо помнить, что если светлее у вас кожа, тем светлее должна быть и румяна. Чем темнее кожа, тем темнее и насыщеннее должна быть румяна. Всегда надо иметь несколько тонов румян, тон кожи на каждый день и более насыщенные для вечера и какие-нибудь золотистые, бронзовые для лета. Если у вас светлая кожа, то вы будете отлично выглядеть с румянами прохладных оттенков розового цвета. Это придаст коже мягкий естественный облик. А средние темные цвета дадут более эффектный результат. Если же вы обладательница смуглой или загорелой кожи, то вам подойдут более темные тона, медно-коралловый цвет, они придадут вашему лицу больше нежности. Также вам подойдут средние и светлые яркие тона, они сделают макияж более живым и эффектным. Если ваша кожа имеет средний цвет, то вам подойдут средние тона, они придадут вам также сдержанный вид, светлые и темные тона будут выглядеть на вашей коже также контрастно и ярко. Ну а девушкам уже со светлой, фарфоровой кожей подойдут холодные розовые оттенки. На смуглой коже оливкового тона лучше будут смотреться теплые и золотистые тона. И давайте посмотрим, как правильно наносить румяна на ваш тип лица. То есть, смотрите, для любой формы лица вы должны прорисовывать такую в виде восьмерочки, движение делать.
Чтобы подкорректировать вытянутую и треугольную форму лица, вам нужно наносить румяна на яблочки, да, на яблочки щечек. И для коррекции пирамидной формы вот, нанесите румяну кисточкой, да, на верхнюю часть губ, скользя кистью к вискам. Вот, и для коррекции круглой и квадратной формы лица наносится румяна от середины уха к губам. Так визуально вы удлините лицо и уменьшите свои щечки. Так, ну давайте теперь мы с вами поговорим о бровях. Да? Как вы знаете, сегодня к макияжу бровей предъявляются особые требования, да, и визажисты настаивают, что брови это важная часть образа, на которой держится все лицо. То есть остается выяснить, да, главный вопрос, какую косметику покупать для макияжа бровей. Но можно сказать, что обойтись можно только одними средствами, да, это тенями, гелем или маркером. Тут уже вы будете сами выбирать. Как вы знаете, брови бывают разные, да, тонкие, широкие, густые, воздушные, взъерошенные, с пустотами и так далее. И средств для рисования бровей на косметическом рынке сейчас великое множество. А еще и регулярно выходят, да, новинки в новых формах, которые нам обещают изменить наши брови до неузнаваемости просто. Как же выбрать правильное средство именно для ваших бровей? Давайте с вами разберемся. У нас в компании есть значит, маркеры для бровей от серии The One, да, моделирующий гель для бровей от серии Giordani Gold и такой вот замечательный наборчик, да, для коррекции бровей тоже The One. Давайте, наверное, мы начнем с маркера для рисования бровей от серии The One. Я вам расскажу немного подробнее. Маркер для бровей – это карандаш, только для смелых. Выглядит он как обычный канцелярский маркер с тонким наконечником. То есть он очень пигментированный и достаточно стойкий. Это средство не для новичков, так как любое неточное движение испортит макияж. И смыть следы маркера, да, будет очень довольно сложно. За счет своей текстуры он отлично прорисовывает тонкие линии, имитируя недостающие волоски. Зачастую у маркеров для бровей как бы бывает один минус, это маленькая, да, палитра цветов. Но опять же это зависит от того, как вы будете им пользоваться. Да. Следующее давайте рассмотрим тени для бровей. Тоже от серии The One. Вообще очень хорошая штука, всем рекомендую. Это очень простое и удобное в использовании средство, даже для начинающих. Тени ложатся на кожу, а не на волосики бровей, да. Они должны тени сделать брови ваши более плотными и темными. При желании даже можно без труда смахнуть излишки продукта, если вы, допустим, сделали какую-то ошибку, да, когда рисовали брови. Также с тенями для бровей легко можно прорисовать контур, заполнить пустоты и придать бровям более четкую форму. Для прорисовки бровей тенями вам понадобится кошенная кисточка, да, то есть вот наши тени они состоят из темного цвета теней, потом они имеют более светлый тон, да, теней и имеют такой закрепляющий хвост. Сначала, то есть вы наносите тени, а потом закрепляете все это воском. И последнее, что осталось, это у нас моделирующий гель для бровей от Giordani Gold. Это отличное средство для макияжа в стиле нюд. Да, вообще цветные гели, они зачастую имеют в составе тонкие волокна, которые визуально делают брови гуще. Конечно, этими средствами невозможно скорректировать форму бровей или исправить, да, несовершенство. Но для натурального макияжа, да, который дают эти продукты, этого вполне будет достаточно. То есть этот продукт, да, моделирующий гель, делает брови темнее, аккуратнее, немного фиксирует волоски и придает бровям объем. А еще отлично экономит время на макияже. Так что выбирайте средства с маленькой щеточкой, они аккуратно будет аккуратно носиться продукт и не будет его размазывать по коже. И давайте с вами
посмотрим, да, как сделать брови визуально более густыми, если на самом деле они очень редкие, да, это такой небольшой совет. Чтобы сделать брови визуально более густыми, используйте маркер для бровей, который прорисовывает отдельные волоски. С его помощью заполните пустое пространство. Рисуйте небольшие штрихи по направлению роста волос. Следующий шаг. Нанесите гель в цвет самих бровей. Это сделает каждый волос визуально толще и объемнее. Затем под нижней линией роста бровей тенями на тон светлее их естественного оттенка, да, проведите линию толщиной от 1 до 2 мм, так как вы сможете создать тень и придать бровям ширину, густоту и объем. И последний, да, финальный такой штрих. Перед тем, как дорисовывать брови маркером, нужно сделать своеобразную подложку, нанеся по всей длине и ширине тени для бровей и немного светлее натурального цвета, а также ватной палочкой с нанесением на нее пудры вы можете очень легко, да, снять уже излишки. Это, если у вас ничего не получилось. Я надеюсь, вы поняли, какие у нас существуют румяна, да, теперь вы сможете подбирать по вашему цвету кожи, по вашему типу, да, и форме вашего лица, вот, и будете пользоваться нашей продукцией. Все, я заканчиваю, всем пока.